вот и снег. Есть русские слова со скоменной младенческой глюкозы. Снег валит, тяжелеет голова, и сырость разводи. Но эти слезы иных времен, где в занавесе дрожь бьет соловей, заря плывет по лужам. Будильник изнемог, и ты встаешь, зеленым взрывом тополя разбужен. Я жил в одной стране, там тишина, равно проста во враге, церкви, поле. Мне явилась истина одна. Трудна не боль, однообразие боли. Я жил в деревне месяц небольшим. Прорехи стен латал кулаками пакли. Вслух говорил, слегка переборщил с риторикой, как в правильном спектакле. Двустволка опереточной длины, часы, кровать. Единственная створка трюмо, в которой чуть искажены. Кровать с шарами, ходики, двустволка. Законы жанра поприще мое. Меня и в жар бросало, и изнубило. Но драмы злополучное ружье висит. Но выстрел забыла. Не ждать мне вновь. Есть здесь кто живой? А будь со мной. Поговори со мной. Сегодня день светлее, чем вчерашний. Белым бела вельветовая пашня. Покурим, незнакомый человек. Сегодня утром из дому я вышел. Увидел снег. Опешил. И услышал хорошие слова. Вот и снег.